Всем привет! Это день второй в Воровке. Мы сейчас будем брать аренду велосипедов и будем кататься целый день. Погода очень сильно нам обламывает нашу поездку, поход на Гаверлу. Максимка взял нам себе кофейку. Как тебе погодка? Погано, погано. Нам другой день не дает возможности выйти в гору. Потому что очень большая влажность и здесь дождя нет, но там сильный дождь и поэтому это мешает, мешает нам. Ну, завтра пойдем, на третий день должна быть погода плюс 20, солнце. Так что идем сейчас за велосипедами, там 350-500 гривен на целый день, с утра до вечера. Так что пойдем кататься. Взяли вот такие вот велосипедики. Что почем? Что почем? Третья хаточка нам вышла на день. Сейчас будем разрывать их, кататься наслаждаться главное грязные как черты мы вам все снимем все эти <так>, кадры главное велосипед не потерять и чтобы, его не... и чтобы его не украли так что все четенько будем ехать так же самое здесь Салатиня можно взять для... взять и квадрик видишь так поставил и кайфует да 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 Так, мы сейчас покоряем лес. Частично горы на велосипедах. Максимка уже преодолевает свой нелегкий путь. Yeah. Хорош, забрался. Тут у нас какой-то родничок. То пойдем глянем, что там... А, то колодец. Колодец. Так, что у нас тут? А это мы уже на окраине воровты. Кто спрыгал и, блядь, я в воду ступил. Ай-яй-яй-яй-яй. Извиняюсь за мутики. Максон, там что ты там нашел? Грибочек Где? Вон, два маленьких, видишь? Вон они перед тобой А, вот эти? Да, они какие-то смехоморы Так это непонятно что Не, нет, это грибочек да Это какие-то... Какие красивые грибы искать Так, поехали да. на велосипедах Поехали Сейчас найдем белый гриб какой-то Интересно, здесь белые грибы есть? Надо будет взглянуть. А куда мы влево поедем или вправо? Вот туда, ага. Ну поехали, езжай ты первый. Что там упал? <связывая> <связывая> а ты налево? Ну, да, ну давай, давай. Максим нашел первый гриб. Какой-то у нас. Кто подскажет, что это за гриб? Мы не знаем, что это за гриб. Непонятный. Надеюсь, не кабана. Мы на гриб. Так, проехали мы уже на, велосипеде очень-очень далеко в глубину в леса, уже не знаем, где тут свернуть налево-направо. Нашли очень много грибов, Максимка он ходит, шукая какие-то там грибы, мухомор, он хочет найти мухомор. Сейчас вам покажу какие-то грибы тут интересные, непонятные. Сейчас. Ось такой гриб Сто процентов, наверное, мухомор какой-то. Ну, вот еще, еще там есть? Да. Вот еще какой-то гриб под ногами. Та поганки 100% поганки. В кубезисте очень мягкий, мягкая верхушка земли. Ще один гриб. Ты куда пошел? глубину леса. Ну да, здесь вон бутылки валяются. Uh -huh. Это какой-то, кстати, этот такой, съедобный. Максимка, как, как ваше впечатление? На... Я, если честно, в таком восторге, что я даже не понимаю, что с нами происходит. Я боюсь заблудиться, поэтому надо двигаться к тропинке. Ну да. Мы можем взять... ну, смотрите, насколько он густой. Во-первых, все в тумане. После дождя. Нам тут налево. Съелок, да. Вот наши железные конники стоять, А мы будем рушать его туда и кудись. Ну, густой. Давай, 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 посмотри. Это еще хочет найти мухомора своего. Красный, <laughs> Красный. с пятнышками давай, хочет найти. <laughs> ну, я, кстати, мухомора тоже ни разу живую не видел. видел. Только на картинке, да. Ну, говорят, то есть. Но его тоже, наверное, редкость найти. Его сушат же и кушают. Так ты смотри, вот такой поганый. Ну такие, таких поганок под ногами много вон, Ну да Все, Максимка нашел мухомора Сейчас мы вам покажем Не, сильно охуела. Мы чуть-чуть заблокали, сейчас будем путь держать ниже найдем Засушите сразу. Птички поют. Даня что-то стоит, севает. Оп. Дырчики наши. Сейчас полетим туда по болотам. До нозу. Кто сгоняет на мотоке? Да, да, Все, летим. Летим выход искать. Да вон там был. Фух. Да, немного не запыханные, но уже везде, выехали. Выезжаем с ворохты. Едем куда-то туда. Как, Максон, твои ощущения? Подустал, не? Бобик, Бобик? Бобик? Харе бобик, Ты просто так лаешь. Бобик, сейчас собью тебя, Бобик, уйди! А такие да, кинь не мог! колбасы палку, кинь. Где? Ох, не остается и Бобик от нас. Ну, короче, мы доехали почти до Гаверлы. Ты подустал? Да воды просто не взяли в дорогу. Да. Мы как школьники, вот то взяли, поехали, без воды, без рюкзака, без ничего. Да, сделали привал ну, в, в Ты же сказал, как ну, ну, да, б... да, б... да. Б... да. Где мы там воду никогда в жизни не брали с собой. Как на четвертый уехали, потом еще лещей получали. <laughs> Расскажи историю. Мы да. с того, как поехали, короче, с этим с этим товарищем дорогим. В детстве, да. А там его тетка была, Чекум, кто-то... Mm -hmm. И она набрала, естественно, маме его, а его мама моей маме. И, короче, вот цепочка взаимосвязи вычислила, что мы на четвертом столбку сами купаемся. И мы приехали домой получали дружно вещей две недели дома сидели. Это уже последствия. Кто-кто? Здрасте, здрасте.